Салам алейкум, уважаемый Базалхан Юсупович. Поздравляю вас с новым 2013 годом, годом черной водяной змеи. Желаю вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, семейного благополучия и дальнейших успехов в вашем благородном труде. А теперь немного о себе. Я, Газоева Надежда Ивановна, проживаю в Украине, в Киевской области, город Бровары. Мне 69 лет. 2 года назад я окончила компьютерные курсы для пенсионеров и купила себе ноутбук. В июле 2012 года на Mail.ru я прочитала информацию про вас, про вашу методику лечения и про ваш видеодиск «Во имя жизни». И почему-то я сразу поверила, что если я просмотрю и прослушаю этот диск, я обязательно избавлюсь, хотя не от всех болезней, но от некоторых это точно. И несмотря на то, что стоимость диска высокая в сравнении с нашими украинскими пенсиями в 1000 гривен, я все же решилась и заказала себе диск. Получив его, я начала курс лечения согласно рекомендациям, которые вы даете. За всю мою жизнь у меня накопилось много болячек. Это и мерцательная аритмия, и хроническая гипертония второй степени, и остеохондроз. С детства ломили колени. А в последние 5-6 месяцев меня сильно мучил сухой кашель. Я не могла говорить. У меня сразу начинало першить в горле, и что вызывало сухой кашель. И чем я его только не лечила. И самое главное, что ни терапевт, ни лор, ни флюорография ничего не обнаружили. Даже ингаляции в водолечебнице тоже не помогли. И когда я начала курс лечения, то даже не заметила, после какого сеанса кашель мой исчез. И вот уже 5 месяцев я как на свет народилась. Колени меня практически не беспокоят. Значительно уменьшилась боль в позвоночнике. Крайне редко употребляю таблетки от давления. Мой муж сначала скептически смотрел на мое лечение, а потом и сам попросил включать для него диск. У него был высокий сахар. После просмотра и прослушивания диска сахар пришел в норму. Также страдал высоким давлением. Сейчас крайне редко употребляет таблетки. Так что, уважаемый Базалхан Юсупович, огромное вам спасибо за ваш видеодиск и дай Бог вам крепкого здоровья на долгие годы, чтобы вы еще долго и долго могли лечить людей и облегчать их страдания. С уважением, Надежда Ивановна Газоева.